Момент записи не знаю, слышно или нет. Вот. Короче, по кочкам и здесь змейкой на мелких неровностях. И еще как видно. Сейчас, секунду. Сейчас проем по повороту, то въеду в кого-нибудь. Смотрим. Если звук не слышно, проверяется. Рук не хватает. Смотрим. Просто чуть-чуть прижали рычаг, и эти щелчки прям рукой почувствуете на рычаге. Прям влево, вправо или по качкарям едешь, дергаешь стороны в сторону, и прям отчетливо чувствуется на рычаге. Не знаю, слышно или нет. Так, сейчас, секунду. Я скинул сайлентблок механизма этого вертолета, если я правильно понимаю. Так, проблема у нас где-то вот здесь. Вот этот кронштейн висит здесь на штифте. Сейчас коробки, и он вообще не шевелится совсем. Так, проблему уже пытался, решить, подложить. Тут люфт мне не понравился, когда я разбирал, и в прошлый раз менял вот это дело, сальники и так далее. Делал такие колечки. Вот такую дрянь сверху положил, что звук нашел в том краю, что он оттуда где-то идет, но неправильно определил, откуда именно. Сейчас попробуем ее расшевелить, запшикаем сюда и будем болтать, посмотрим, что получится. Так, ну пшикнул, она шевелится. Видно, нет? Сейчас. Это радует. Сейчас мы ее маленько разболтаем. Наверное. Фокуса нет ни хрена. Маленько зашевелилась. С ней можно повозиться. Так, что получилось? Потом берем отверточку. Вставляем вот так. И такими нехитрыми движениями максимально ее разбалтываем. Уже, наверное, мучусь полчаса. Так. В процессе мучения вот с такой дрянью дело пошло немножко побыстрее. Прямо на самый верх, на кромочку. Пшикнули его. Потихоньку она расшатывается.
Сейчас полегче. Скоро должна сойти, по идее. Ну и того прошло уже не знаю даже сколько. Дело движется, конечно. Сейчас. Так, она пошла от руки. Смотрим. Видно, да? Так, сейчас. Здесь поворачивается. Но вверх при этом она не идет, зараза. Эту руку уже ободрал. И все, шевелится, но и не идет. Им ничего не засунуто, места нету. Зараза, будем биться. Так, ну, мучение продолжается. Короче, напрашивается сюда съемник, которого, естественно, под рукой нету. Сейчас попробовал, пока расшевелил, взял отверткой. То есть одной рукой приподымал, уперся в эту сторону, отверткой приподымал, второй рукой залез и просто начал поворачивать. То есть создаем вращающее движение и одновременно тянем вверх. Она с места сдвинулась и перестал вращаться. То есть он с шорканого ушел, чуть-чуть приподнялся и дальше не идет. Ну, туго вращается, от руки больше не идет. Надо давить дальше. Так, метод рабочий, но занудный до ужаса. Все так же. Чуть-чуть у нас сдвинулось на пару миллиметров, видно. Короче, чуть вверх протянули, расшатываем на новом месте раз 10-15. И он дальше еще потом, пока от руки не начнет. Дальше повторяем. То есть отвертку подсовываем, правой рукой приподнимаем, а левой вращаем. И он смещается чуть-чуть вверх. И дальше до посинения. Надеюсь, за сегодня оторвать эту дрянь. Так, ну дальше полегче пошел. Где-то, зараза, должен сейчас свалиться уже. Шевелится. Видно, что грязь, ржавчина внизу. Они не дают. Зазора почти нету. Сидит очень туго. Ну вот эта дрянь в руках. Явно там какая-то смазка была или что-то, знаю, что это, с грязью, с ржавчиной, наверное. Так, что у нас тут? Ну, то же самое. Надо чистить, шмурыгать, мазать и на место ставить. Здесь тоже надо наждачком пройти, царапок наделал, пока сдергивал ее. Такая нехитрая конструкция, сколько с ней проблем.